Так, все, да? Всем привет, с вами корина Я думаю, я видео снимаю. И в этом видео я буду пробовать Вот, видео вот этот челлендж. Я буду пробовать три напитка, которые я не знаю, какие они. Мама мне положила и сказала, сама выкручивайся. Я тебе купила все это. Ну, давайте приступим. Первое это вот такое, я не знаю, какого цвета, я не знаю вообще ничего о нем. Блин. Где бы открылся? Пахнет очень вкусно. Это лимонад. Я думаю, что это классический лимонад, самый обычный. Потому что он был какой-то... Ну, обычный самый вот. Вот два отдельных лимонада, я не знаю. То есть первый у меня классический, вы запомнили, да? Вот, короче, первый классический. Дальше второй. Мне очень сложно открывается, у нее какая-то странная очень упаковка. Это черника, черника, смородина, малина или клубника, что-то такое. Ну, там где-то вот черника, малина, клубника, смородина есть. Где ее крышка? это дело. очень сложно вообще. Очень сложно челлендж, так как если ты сама собой определяешь все это. В общем, не знаешь, какие там вкусы будут. Это. То есть, ну там тук, если. То А где следующий-то? Вот первый. Первый есть. Это второй. Я только что попила, да? Значит, остался мне такой. Или такой. Нет, я только пробовала. Да, вот она открыт. Это открытый вот. Ой, она так открывается. Ой. Я это вообще на видео записываю, да? Он пахнет цитрусом. Апельсин, мандарин. Просто апельсиновый. Апельсин или мандарин? На этом, я думаю, я справилась. Что-то будем определить класса. О, я снимала это видео, да? Вот, ребята, короче. Первый, это был классический вот такой вот. Да, самый обычный классический мат. Он на вкус был самый обычный какой-то, но... Просто необыкновенно вкусный. Я не знаю, почему он был такой. Это биолимонад. Первое столько пробуем. Второе. Да. Черная смородина. О, я отгадала. Черная смородина. Я сказала клубника, черная смородина. Я сказала клубника, черная смородина, нежевика и малина. Ну, для меня это казалось вот таким. То есть это засчитывается. Я назвала даже больше фруктов. Не знаю, засчитывается ли это. О, ребят, смотрите. Почему только вот на этот? А, нет, я, кажется, не сняла покупку. Я, Последний это вот а апельсин, абрикос. Ну, неужели я не могла догадаться, что там абрикос? Нет, абрикос на самом деле там чуточку был что-то такое. Ананас, абрикос, вот. И э, чтобы чисто абрикос там был с апельсином, я не почувствовала его. Значит, на этом я заработала полбала. Зарабатываю два с половиной балла из трех. И думаю, это хорошо. И сейчас маленький презентик, э, в конце которого, я думаю, не, не ожидали. Я сама не знаю... Что сейчас будет? Я мама купила какую-то пачку лейс. Ну, как бы у меня на полке все лежит, но они принумерованы и замотаны как-то. Сейчас мы с вами уберем это все и проверим все. И проверим уже мой вкус. Мое вкусовое качество в чипсах. Вот в этих чипсах. Вот такой странный вкус. ничего не пахнет, просто чипс-так-чипс, чипс, картошка. Где камера? Короче, вот так выглядит. Очень мало добавления соли и... Хотя, может, ничего нету. думаю, у меня же универ ну, Давайте. Давайте, думаю, что обычные картошки без ничего, классические чипсы. Поехали. Это моя маска. классические. Как я и гадала. Ну, вот натуральный, просто самый натуральный чипс, который я когда-либо ела. и теперь уже не лезу, они стоили дороже, мам. Там под чипом написано. Вот и Лоренс. Очень хорошая фирма. все вот так внутри выглядит. Сама не видела, сама не ела. Но так вот более вкуснее, чем Лейс. Пишите в комментариях, э, что вам больше нравится, Лоренс или Лейс. И обязательно попробуйте Лоренс. Они, мне кажется, вкуснее. То есть они вот такие вот и... Ну вот, более такие... чувствуется натуральное растительное масло. Да, натуральное, да, подсолнечное масло. Оно чувствуется. Это был, то есть, лайс челлендж. Это был сода челлендж. Я думаю, вам понравилось. Если вы хотите сода челлендж вторую часть, то пишите мне в комментариях. И совсем скоро на моем канале будет очень много челленджей. Так как я уезжаю по другим завтра. Сначала как моей лучшей подруги Надя и... Надя, если ты смотришь это видео, то поставь пальчик вверх, я пойму, что ты хочешь еще. Ну, в общем, мы снимем очень много разных челленджей. И вот это вот челлендж. Ну, просто посмотрите, это восхищение. Всем советую поесть такие чипсы. У меня просто картофельные шарики. И всем пока, спасибо за просмотр. Я вас очень сильно люблю. Подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчик вверх. Я вас люблю. Челленджи будут